Здравствуйте! Сегодня предлагаю вашему вниманию печь-камин, который видите на фотографии. С одной стороны у него находится камин, а с другой стороны печь отопительно-варочная. Вот это с обратной стороны, как видим на этой фотографии, здесь отопительно-варочная печь с плитой. Правда, плиты тут не видно, но она есть. А теперь посмотрим сам проект этой печи-камина. Вот мы видим здесь небольшой камин с этой стороны. И вот с обратной стороны у нас вот такая печка. В отличие от фотографии, здесь вот пристроена духовка, духовой шкаф. Сразу скажу, что из-за духового шкафа здесь топка получается маленькой. То есть топливник имеет маленькие размеры. Это в основном для топки с помощью брикетов. Сейчас в магазине много предлагается разных топливных брикетов. Поэтому большая топка и особо не нужна здесь. То есть подразумевается применение топливных брикетов. Посмотрим, как работает данная печь. Для этого возьмем плоское сечение. Вот как видим, топливник. Из топливника дымовые газы идут наверх к плите. Здесь вверху плита. Огибает с двух сторон духовку, духовой шкаф. Вот здесь снизу. Потом идут в подвертку дальше. И дальше они переходят в вертикальный канал. Вот этот вертикальный канал, который расширяется кверху. С этого расширения попадают малый газ попадает на два опускных канала, тоже вертикальных. Внизу собирается в один горизонтальный и дальше через вторую подвертку и через задвижку удаляется в трубу. Так работает печь. Сразу глянем с обратной стороны. Вот здесь мы видим сам камин с обратной стороны и его дымосборник, и дальше уже труба. Вот и все. Так, ну сейчас в другом сечении еще посмотрим. Так, вот посмотрим в этом сечении. Вот мы видим духовой шкаф, нижняя подвертка и вот вертикальный канал. И затем сверху опускной канал крайний видим. И дальше, если глянем дальше, значит второй опускной канал. Вот он виден, второй опускной канал. И дальше будет восходящий канал, и через две задвижки в общую трубу собираются дымовые газы. Здесь видно, вот как устроен сам камин. Довольно-таки просто все. А сейчас давайте по рядовку посмотрим. Вот как видим, это первый ряд печь камина. Имеет размера 3 с четвертью кирпича и на 4 кирпича. Так, второй ряд, третий ряд. Как видно, в третьем ряду уже начинаются зольные камеры и горизонтальные дымоходы. Так, и здесь нам надо будет сейчас поставить поддувальную дверцу. Сейчас найдем его. Вот, и две чистки. Вот они. Так, продолжим рассмотрение. Так, четвертый ряд. Пятый ряд готовим уже под духовку, площадку. Вот сюда будет ставиться духовка. И начинаем уже под камин организовать топку. Так, шестой ряд. Седьмой ряд. Ну давайте сейчас поставим. Я забыл сказать, вот здесь колосник. Ну, это ясно вообще-то. Это будет колосник. Давайте поставим его. Вот колосник. Так. Вот у нас духовка. Ну и топочную дверцу сейчас надо поставить уже. Вот. Все.
Дальше поехали, да. Вот мы видим здесь вертикальный канал. И вот с двух сторон духовку омывает вот эти горячие газы. 9 и 10. Перекрываем топочную отверстие и духовку. Сразу хочу сказать, что вот сверху духовка будет очень сильно нагрета, потому что дымовые газы сверху будут самые горячие, и они будут сверху омывать духовку. Чтобы как-то их уменьшить влияние, вот здесь сверху надо будет или глиняный раствор, толстый довольно слой, или это какой-нибудь другой термоизоляционный материал положить. По краям духовки, где духовка прилегает к кирпичам, также ставим теплоизоляционный материал. Подготавливаем под плиту вот эти передние кирпичи, немножко подрезаем, потому что плита у нас довольно широкая. Под плиту также не забываем класть теплоизоляционный мягкий материал. Вот. Под плиту также вырезаем вышестоящий ряд, чтобы на плиту ничего не давило. Так, и ставим плиту. Вот у нас плита. И в этом ряду уже перекрываем у нас этот портал камина. Здесь есть своя особенность. Сейчас я покажу. Под кирпичи перекрытия портала мы кладем сначала уголок и его подрезаем вот таким образом, чтобы его спереди не ставить. Кирпич вот так подрезаем с зазором. И вот сюда не надо класть раствор. То есть кирпич должен лежать свободно на этом уголке. Вот есть такая особенность. Довольно аккуратно надо это все сделать. Так, вот это второй уголок мне надо сейчас пока спрятать, наверное. Вот здесь, видимо, что у нас дымовой зуб имеется. И начиная с портала обратном направлении тоже один ряд положил дымовой зуб, сделал. Вот. Ну и дальше продолжим. Вот здесь образуется вот у нас небольшая ступенька над дымовым зубом. Так, у камина сейчас обратный наклон идет на дымосборник. И также выпускаем один, потом еще второй ряд кирпичей. Вот такой карниз над камином. И полочка будет образоваться дальше. Так, вот здесь надо уже уголки ставить на перекрытие надплиточного пространства. Так, вот кладем сюда уголки. И на эти уголки будем потом класть перекрытие над плитой. Вот так. Вот, начинаем горизонтальный канал образовывать. И сюда надо будет заодно и чистки. Вот такие чистки. Еще два. Сразу хочу сказать, вот под эту чистку можно самоварник сделать. То есть открываем крышку от дверцы и туда вставляем просто трубу от самовара. Никак его герметично закрывать не надо. Ничего не будет. Тяга будет в трубу. То ничего страшного, самоварник можно поставить без каких-либо уплотнителей. Начинаем расширять вертикальный дымоход. Вот сейчас перекрываем. Образуется два опускных канала и один поднимающийся канал. Как видим, у нас дымоход все расширяется кверху,
чтобы перейти на два вот нисходящих канала. Вот под одну задвижку мы подготавливаем место, подрезая кирпичи. Ну и сразу, наверное, задвижку туда положим, да? Ну, автоматически вторая задвижка тоже вырисовывается, но вторая задвижка у нас на ряд выше расположен. Вот он. Второй, еще ряд один. Это задвижка от камина, это задвижка от печи. И вот два канала. То есть переход на два канала. Как видим, общий дымоход образуется над задвижками. Идет уже перекрытие печи. Так, вот здесь я кусочек забыл, но ничего страшного, ладно. Вот уже начинается у нас просто труба. Ну и в конце, наверное, покажу, как можно самовар приделать сюда. Вот, пожалуйста, можно вот таким образом поставить самовар и использовать вот эту чистку как самоварник. Так, на этом все. До свидания. Так, и я еще забыл сказать, что у нас топливник печи и топливник камина ничем огнеупорно не футировано. Я на своих предыдущих публикациях говорил, можно топливник вермикулитом футировать, а камин можно вставлять вставку из нержавейки. Тоже своего рода футировка. Я под видео, наверное, дам ссылку на эти публикации. Кого интересует, можете посмотреть. Сейчас я отдельно не буду останавливаться, это будет уже повторение.